по дороге прифронтовой, запоясан, как в строю, шел боец в шинели новой, догонял свой полк стрелковый, роту первую свою. Вдруг сигнал за поворотом, дверцу выбросил шофер. Тормозит. Садись, пехота! Щек снегом бы натер. Далеко? На фронт обратно. Руку вылечу. Понятно. Не герой? Пока мести нет. Доставай тогда кисет. Грузовик гремит трехтонный. Друг колонна впереди. Будь бы пешие или конные, а с машиной стой и жди. От глухой лесной опушки до невидимой реки стали танки, кухни, пушки, тягачи, грузовики, легковые, криво, косо, в ряд, не в ряд, вперед, назад. Гусеницы и колеса на снегу еще визжат. На просторе ветер резок, зол мороз вблизи железа. Дует в душу, входит в грудь, не дотронься как-нибудь. Вот беда, во всей колонне завалящей нет гармонии. А мороз не встать, не сесть. Снял перчатки, трет ладони, слышит вдруг: гармонь-то есть. У кого гармонь, ребята? Да она-то здесь, браток. Оглянулся виновато на водителя стрелок. Так сыграть бы на дорожку. Да сыграть оно бы не вред. В чем же дело? Чья гармошка? Я была, того, брат, нет. И сказал уже водитель вместо друга своего. Командир наш был любитель. Хоронили мы его. Так, с неловкой улыбкой поглядел боец вокруг, словно он кого ошибкой нехотя обидел вдруг. Поясняет осторожно, чтобы на том покончить речь. Я считал, сыграть-то можно. Думал, что же ее беречь. А стрелок... Вот в этой башне он сидел в бою вчерашнем. Трое были мы друзья. Да нельзя так уж, нельзя. Я ведь сам понять умею. Я вторую, брат, войну, и ранение имею, и контузии одну. И опять же, посудите, может завтра с места в бой. Знаешь что, сказал водитель, ну, сыграй ты. Шут с тобой. Только взял боец трехрядку, сразу видно гармонист. Для начала, для порядка, кинул пальцы сверху вниз. И от той гармошки старой, что осталась сиротой, как-то вдруг теплее стало на дороге фронтовой. От машин заиндивелых шел народ, как на огонь. И кому какое дело, кто играет, чья гармонь. Сменивши пальцы быстро, он как будто на заказ вдруг повел о трех танкистах, трех товарищах рассказ. Не про них ли слово в слово, не о том ли песня вся? И потупились сурово в шлемах кожаных друзья. Боец зовет куда-то, далеко легко ведет.
Ах, какой вы все, ребята, молодой еще народ. Я не то еще сказал бы, про себя поберегу. Я не так еще сыграл бы, жаль, что лучше не могу. Обогреться, потолкаться, к гармонисту все идут, обступают. Стойте, братцы, дайте на руки подуть. Отморозил парень пальцы, надо помощь скорую. Знаешь, брось ты эти вальсы, дай-ка ту, которую. И забыто, не забыто, да не время вспоминать, где и кто лежит убитый, и кому еще лежать, и кому траву живому на земле топтать потом, до жены прийти, до дому. Где жена и где тот дом? И опять долой перчатку, оглянулся молодцом и как будто ту трехрядку повернул другим концом. Лесуны на пару пара смех кинулись вдруг. Задышал морозным паром, разогрелся тесный круг. Веселей кружитесь, дамы, на носки не наступать. И бежит шофер тот самый, опасаясь опоздать. Чей кормиль, чей поиль, где пришел ко двору? Крикнул так, что расступились: дайте мне, а то помру. И пошел-пошел работать, наступая и грозя. Да как выдумает что-то, что и высказать нельзя. Подает за штукой штуку. Эх, жаль, что нету стуку. Эх, труд, как бы стук, как бы вдруг мощеный круг. Как бы маленький отбрось под колодку на колык, прикачав так сразу каблуку тому каюк. А гармонь зовет куда-то, далеко, легко ведет. Нет, какой вы все, ребята, удивительный народ. Хоть бы что, ребятам этим, место в воду и в огонь. Все, что может быть на свете, хоть бы что, гудит гармонь. Выговаривает чисто, до души доносит звук. И сказали два танкиста гармонисту: знаешь, друг, не знакомы ли мы с тобою? Не тебя ли это, брат, что-то помнится из боя? Доставляли мы в санбат. Вся в крови была одежа, и просил ты пить, да пить.
приглушил гармонь. Ну что же, очень даже может быть. Нам теперь стоять в ремонте. У тебя маршрут иной. Это точно. А гармонь-то знаешь что? Бери с собой. Забирай, играй в охоту. В этом деле ты и мастак. Весели свою пехоту. Что вы, хлопцы, как же так? Ничего, сказал водитель, так и будет, ничего. Командир наш был любитель. Это память про него. Из опушки отдаленной, из-за тысячи колес, из конца в конец колонны по машинам донеслось. Опять увалы, горки, снег да елки с двух сторон. Едет дальше Вася Теркин. Это был, конечно, он.